Компания шведа, разрабляющая решение в саду ЖКТ Доброхны. Какая мощность этой установки? Побежал смотреть, не знает. 150 киловатт. Пасштабируется до 4 мегаватт. And then, then uh, what we are doing into many customers, we are, we are sort of saying, mounted in a, in a skid, we call it a skid, power skid. And then you just ship that to the customers where they have prepared everything, they, they power into the cabinet, and you just place it down on this concrete slab, put the wires in, connect them, and plug it in. No, that is absolutely yeah. mm -hmm. Так, а по возможности подключения солнца, по возможности подключения солнца. Он говорит, что там стоит инвертор внизу, но о как, а какой мощности? Есть ли у этого инвертора возможность подключения солнечных панелей? Потому что так-то вроде входов-выходов не видно. Я думаю, что, что есть, и надо изучать техническую часть, часть, которая здесь очень много по всем экспонатам, экспонентам. Будем работать, будем изучать уже по итогам. Ну, это не Китай. Это тоже уже как бы принято, ну, считается, что хорошо. Но это делают шведы. Шведская разработка Polarium.